Добрый день всем, мы у чудо-знахаря, который хочет поделиться самым надежным и самым простым способом борьбы с кашлем. Да, мы вообще-то любим посмеяться, но сейчас не до смеха, сейчас все болеют гриппом, и осложнения после этого идут, обычно проходит грипп, и после этого кашель у вас не прекращается. Так вот, самый простой способ прекратить этот кашель, не принимать никаких антибиотиков, ничего, это обыкновенная крапива, не путайте с коноплей, это просто крапива. Можно ее найти даже сейчас, она под снегом, конечно, Стебель крапивы нам это нужен. стебель крапивы, да. Лучше, конечно, было его заготовлять немножко раньше, когда он еще не выпал снег. Сейчас он будет подмокший, его нужно хорошо подсушить. И на стебле крапивы есть коленца, это откуда отходят листочки, отростки. Между ними будет внутри пустота. Вот я отпилю, отрезать его желательно по коленцу. Если вы будете резать ножом, он раскрошится, он сдавится и трубочка это лопнет. Я беру ножовочным полотном, можно, конечно, и ножом, но зарезаться нужно аккуратно, для того, чтобы этот стебель не разделился на части, не расслоился. Эта трубочка должна остаться цельной. Сейчас я так аккуратненько запиляюсь по кругу, для того, чтобы не расслоить. Видите, как только поспешишь, сразу расслаивается. А здесь внутри получается дырочка. У вас получается почти сигарета, но это не сигарета, дым. Лекарственная сигарета. Да, дым абсолютно не обладает никаким никотином, можете и детям дать подышать. Втягивать только этот дым нужно не сильно, не вдыхать его резко, иначе можете опалить. Температура дыма очень высокая, да? Да, здесь же горит на конце, поэтому вы можете обжечь себе внутри язык, и зубы и все остальное. Не втягивайте очень резко. Внутри сквозной проход, поэтому весь этот дым вместе с температурой пламени на конце тлеющей стебель дают температуру, это будет слишком горячее. Отрезали. То есть это как бы дымовая ингаляция сгоревшей крапивой. Да. Дымом крапивы вы проводите, в общем-то, но вдыхать нужно в легкие, то есть курить нужно в затяжку, если вы хотите, чтобы кашель у вас прекратился. Берете и поджигаете. Ну, Эдуард, с таким же успехом можно дымом крапивы как бы кинуть на печку и дышать этим дымом, чтобы огонь не вдыхать. Так же? Может быть, я не пробовал. Пробовал так. Дым этот не едкий, не горький, в принципе, абсолютно безвкусный. А ну на меня дунь дымом, я как эксперт. Ну, от него после выдоха дыма практически нет. Вчера Эдуард вылечил одного известного человека, Да, настолько известного, что фамилию называть его не будем. Мы не будем, потому что его все знают. Но мы И его вылечили. Не все обрадуются тому, что мы его вылечили. Можно часто не вдыхать. Этот огонек уже у вас не так быстро потухнет. Горение поддерживается долго само по себе. Кому интересно, пишите в комментариях. Мы продолжим наши съемки о секретах народной медицины. Но это Спасибо. именно от кашля. Вы перестаете кашлять и все. Эдуард, а если не секрет, откуда пришел этот рецепт? Издалека или от бабушки? От бабушки, от всех. Ну, как, от нас пришел только рецепт, как вывести проклятых кровососов, которых мы цепляем, клещей. Клещей. Это, да, это сказали народно, на самом деле это мы сами придумали. А это все приходит от бабушки. Я лично никогда не мог подумать даже, что такой способ может прекратить кашель. Но у меня после длительного кашля, примерно месяца 2 я кашлял, потом покурил эту крапиву, и все, буквально сразу же прошел кашль, я перестал кашлять. Царство небесное твоей бабушке, мы еще снимем видео о ее... Всем бабушкам и всем здоровья, пусть все живут и здравствуют. Да, пользуйтесь этим счастьем. Спасибо, до свидания.